ласково шепчет: привет, я тебя укрываю от бед. Руки к ветру ты распахни, принимай благодать мою, никуда не спеши. Постой, подыши в тиши. Хочу поговорить с тобой, дитя мое. С какой волною ты ходишь по миру сейчас? В тебе такая благодать, в тебе распускается звезда. И это прелесть твоя. Ты возрождаешься, вспоминаешь себя. С какой планеты ты пришла? Радуются и ликуют твои звездные семьи, наблюдают за тобой и обнимают тебя волшебной рукой. Смотри на звезды, смотри на небо. Они смотрят оттуда за тобой и передают приветы с ветром. Я ласкаю тебя своей волной, своими крыльями. Передаю потоки со всех сторон, которые тебя накрыли. Вдыхай, вдыхай и погружайся вверх. Там золотые энергии, расшито все, нити. Каждую ниточку посмотри, как стяг вышит. Для себя уясни и в копилку себе забери эти знания. Ты